Добрый день, мои дорогие друзья! Сегодня мы поговорим о том, как перестать храпеть. Я вам дам несколько советов для здорового сна. Тем более вы сами понимаете, что если вы храпите во сне, то, во-первых, ни вы, ни те близкие, которые находятся рядом, не получают полноценного отдыха ночью. Поэтому рекомендую вам прослушать эти советы, воспользоваться. Я уверена, что вам это поможет. Первый очень важный совет – это нужно отучить себя спать на спине. Потому что во время сна на спине в гортань западает небный язычок и корень языка. И храп становится сильнее. К тому же в таком положении увеличивается риск ночного апноэ. Это остановка дыхания во сне. Чтобы приучить себя спать на боку, пришейте к спинке пижамы небольшой карман и вложите в него теннисный мяч. Он будет вам давить в спину, и, соответственно, вы будете поворачиваться на бок. Второй очень важный совет – это нужно, в принципе, выяснить причину храпа во сне. Храп просто так не возникает. Ему предшествует множество причин, от патологии ухо горло нос до сердечных заболеваний. Но есть три самых распространенных из них. Это лишний вес, интенсивное курение и злоупотребление алкоголем. Иногда для того, чтобы перестать храпеть, просто нужно избавиться от вредных привычек и немного похудеть. Следующий совет – это пейте достаточно воды. Пересыхание гортани и полости носа, слизистой носа, скажем так, приводит к возникновению раздражения и легкого воспаления, которое в свою очередь провоцирует отек. Именно из-за этого отека храп становится более выраженным, громким и раздражающим. Чтобы избежать таких последствий, старайтесь в течение дня пить ту норму воды, которая, в принципе, человеку нужна. То есть минимум 1,5 литра воды. И плюс ко всему, чтобы улучшить дыхание во время ночного отдыха, оставляйте в комнате включенный увлажнитель воздуха. Еще один совет – это не ешьте на ночь. Постарайтесь прямо перед сном не есть, даже если вам очень хочется. Особенно важно исключить продукты с высоким содержанием жира или сахара. Они нарушают работу пищеварительной системы и могут помешать нормальному сну. Несмотря на распространенное мнение, даже стакан молока на ночь также может принести больше вреда, чем пользы, потому что молочные продукты, они оставляют в слизистой гортани и пищевода тонкую и такую липкую пленку, которая не дает дышать свободно. Еще один из таких советов достаточно важных – это перед сном нужно принять горячий душ. В прохладной комнате храп может усилиться. Если вы примете перед сном горячий душ, чтобы снять спазм дыхательных путей и быстрее очистить их от слизи, то храп, возможно, в принципе у вас не будет храпа. Дыхание станет более свободным, и вы сможете заснуть спокойным, мирным, тихим сном. Также, чтобы уменьшить интенсивность храпа, выполняйте специальные упражнения для укрепления мышц языка, нижней части зёба и мягкого неба. Их важно поддерживать в тонусе, если вы хотите всегда дышать свободно во время сна. На этом все. Всего хорошего вам. Придерживайтесь этих советов, и вы заботитесь, что такое храпеть во сне ночью.